А вот мы на горе. Костер разожгли. Тайна бегает. Мы не на всю гору поднялись. Мы только на середину горы поднялись. Вот. Костер жгем. Она бегает. Что-то там копает. А у меня что, костер то горит, то не горит. Непонятно как-то. Вот я подкидываю здесь бумажки. И вроде бы разгорается с каждым разом. Фу. Как-то так вот. А она вон набегает себе в свое удовольствие. Носится. А я костер жгу. Мне нравится костер жечь. Обожаю костры. Не знаю почему. Вот. С детства их люблю, костры.